Всем привет! Сегодня я хочу вам сказать страшную историю, которая произошла со мной неделю назад. Я раньше жил в квартире, и там было спокойно. Потом мне достался частный дом от бабушки. Частный дом простой, бабский, деревенский. От поселках Невылагоды. Потом я там переехал, стал там жить, потому что в квартире сильно шумели, но я сделал ошибку. Но мне больше понравилось жить в частном доме, и я решил переехать туда. Только минус в том, что магазины СТО было очень далеко идти. В центр деревни, а от центра деревни 5 или 6 километров. Да, я забыл сказать, у меня еще была машина. Простенькая Hyundai. Ну ладно. Рассказал я себе, будем о самом главном. Каждую ночь у меня кто-то подстукивает в окно и в дверь. Я пытался узнать, кто это и что это мне стучит в дверь, но не могу сказать. И он это как будто знает, что я там нахожусь. Это очень страшно, хотя мне 22 года, и я не знаю, почему мне так страшно, хотя мне 22 года. У меня есть ружье дома, но мне все равно страшно. И каждую ночь, когда на часах щелкает 2 часа ночи, она мне стучит. Сперва в окно, потом в дверь. И однажды она перешла все границы. Однажды я возвращался с работы и видел разбитое окно. Я сразу понял, кто это. Не весел и не что-нибудь другое. Это он, призрак, о котором я думал. О котором я сейчас вам и рассказываю. Мне пришлось заменить окно, и я лег спать вечером. Дом у меня очень большой, 6 спален. И я спал самый последний. И она, когда заходишь в мой дом, там сразу зал. И она мне его выбила, окно. И я услышал этот звук. И у меня еще ружье стояло, где зал. Я в тупике. Что мне делать, я не знаю. Я спрятался в шкафу и затаил свое дыхание. И слышу, как он ходит по дому. Это очень страшно. Наступило, когда были уже первые лучи солнца, и я вылез. Потому что закончились всякие странные звуки. И я продал этот дом, и по новости. Продал я этот дом за 400 тысяч рублей, хотя он двухэтажный. Ну ладно. И мне даже покупатели спросили, почему он такой дешевый. Я сказал, так я не сказал эту историю, которая случилась с меня. Через 5 дней после продажи я увидел такую историю, в газете такую историю. Кто-то убил семью в этом же доме, где я жил. У меня глаза чуть не упали.